Уважаемые товарищи генералы, адмиралы, офицеры, солдаты, лицеисты, военнослужащие Збройных сил Украины. Поздравляю вас с наступающим Новым годом и Рождеством Христовым. 2013 год был непростой для нашей страны. В этот год мы испытали кризис не только в экономике, мы испытали кризис в политике, в социальной сфере. Самое главное то, что общество смогло найти взаимопонимание и объединиться в преодолении проблем кризиса. Вооруженные силы показали свою организованность и стабильность, не вмешиваясь в политические процессы, несмотря на то, что определенными оппозиционными силами проводилась работа по расколу общества и по расколу вооруженных сил. Вооруженные силы в этом вопросе остались верны своему народу и верховному главнокомандующему. Мы в этом году показывали свой профессионализм, участвуя в миротворческих операциях и акциях по всему миру, и благодаря этому профессионализму спасены человеческие жизни. В других странах достигнута политическая стабильность. Этот год для нас – начало реформирования и развития вооруженных сил. Он тоже непростой, он тоже требует от нас консолидации. В этом году увеличены социальные Увеличена социальная защита военнослужащих, увеличено денежное удовольствие поэтапно в два раза, решены ряд других социальных проблем военнослужащих. Это как старт для решения более больших задач и проблем, которые стоят перед вооруженными силами. Я хочу пожелать, чтобы мы все вместе, как одна команда, одна семья, вооруженные силы, выполнили те задачи, которые нам поставлены, и в глазах своего народа армия являлась надежным защитником интересов своего народа, народа Украины. Хочу поздравить с наступающим Новым годом, с наступающим Рождеством Христовым, пожелать всем мира, добра, здоровья, благополучия. С праздником!